Я являюсь действующим сотрудником ВД России. Служу в должности старшего бюрополномочного отделения по контролю за оборотом наркотиков. Дело полиции. Капитан. Вот мой паспорт, гражданский. Вот, можно? Вот мое служебное удостоверение. Пожалуйста, скажите просто, какая цель визита Цель визита я вкратце объясню. На моей родине в настоящий момент возбуждено фактово уголовное дело. По факту причинения телесных повреждений гражданину. Данный гражданин был мною действительно моими коллегами задерживался. На данный момент находится в федеральном розыске за совершенное преступление. Но, скажем так, при поддержке ОРЧСБ, это служба собственной безопасности. МВД России, а также с учетом, я так предполагаю, что оказывается давление со стороны возможно каких-то властных структур, в частности, организации антидилер, возглавляемой бывшим депутатом Носом Дмитрием, и, я как понимаю, планирует стать действующим, планирует стать кандидатом в президенты, в общем, возбудили под давлением тех факторов фактовое уголовное дело, по факту причинения телесных повреждений этому гражданину. Он утверждает, что мы его били, мы этого не делали. Да, мы действительно его задерживали, но с учетом того, что считаю это дело немножко с политическим окрасом и расследуется Следственным комитетом, какой-либо объективности там не будет. Меня просто меня, мои коллег закроют, и я не знаю, где мне находиться, потому что я не, из... Не, не хочу сидеть за несовершенные мной пияния, понимаете? А причина, по которой вы выбрали на территории вашей страны... А я вам объясню. Потому что ну, граждан России крайне короткий список стран, куда нас вообще впускают. И с учетом того, что Украина находится близко, здесь не нужна виза. И ну, я надеюсь на какую-то объективность со стороны все-таки ваших властей. Я решил податься сюда, потому что я надеюсь, что меня отсюда хотя бы не выгонят. Так я так понимаю, вы не рассчитываете на объективное рассмотрение вашего дела на родине? Нет, не рассчитываю, к сожалению. А почему вы так думаете? И сложившиеся практики в отношении сотрудников полиции, а он и дела расследуются не везде все это прекрасно понимают и знают. Цель и причину вашего приезда на территорию Украины? Меня зовут Паспорт гражданина Российской Федерации. Сам я прибыл из города, где я являюсь сотрудником полиции отдела по контролю за оборотом наркотических средств. Удостоверение. Я прошу политического убежища в Украине, потому как моей жизни и жизни моих близких угрожает опасность в связи с моей профессиональной деятельностью, связанной с пресечением преступлений, связанных с незаконным оборотом наркотических средств. Опасность исходит от депутата Государственной Думы некого Дмитрия Носова и организации Антидилер, которая осуществляет свою деятельность на территории Российской Федерации. На территории, значит ее представляет некий гражданин Мельченко. Значит, данные граждане, ну, да, данные лица помогают наркозависимым гражданам в приобретении, беспрепятственном приобретении наркотических средств, от чего я и пострадал, так как задерживал данных граждан. Вот. И я так предполагаю, что может, возможно, крышу данное направление или помогают в распространении наркотических средств. Нам позвонил наш знакомый и сказал, ребята, будет с вами, либо вы сядете, либо решайте, что делать, поднимайте шум, потому что, говорит, дело политическое, вас обязательно закроют. Потому что якобы мы тронули одного из участников этой организации, каких-то, какого-то там, ну, что-то он там закупал у них или, или крышевал эти аптеки, мы пытались якобы у него отбить аптеку какую-то. Ну там полная чушь вообще. То есть это раздувалось все в инстаграме, в новостных. Нас там грязью поливали. Просто обычных сотрудников районного отдела поливали такой грязью, там, что мы абсолютно всех незаконно задерживаем, подкидываем наркотики. Там. Ну видимо, если обычная общественная организация в кавычках имеет такое влияние на следственные органы, следственный комитет, на прокуратуру, ну я тут вопросом задаюсь, обычная ли она организация и кем она поддерживается, туда направился по той причине, потому что ну, это цивилизованная страна, и я все-таки рассчитываю поднять здесь шум, э, пойти на телевидение, чтобы наша ситуация узнали все и вообще что это за депутат и кем он вообще поддерживается, что, что это вообще за организация, которая э, сотрудников полиции заставляет бежать из страны. Кем она вообще поддерживается?